Это ты слышишь, да? Да, хорошо. Мгм. Ну, ладно, потом с этим разберемся. Это что мы можем начинать, да? М, Ну да. Сейчас, да. Мгм. Добрый вечер. Мы начинаем сегодня очередное занятие, которое даже не занятие, а, в общем-то, управление макроуровнем. Buenas tardes, comenzamos nuestro macro control del día de hoy. Да, и работа будет посвящена, ну, то есть сразу же, конечно же, и задачи макроуровня, и при этом еще и обучение того, как это управление макроуровня осуществлять. Prácticamente este control va a incluir también la propia enseñanza de cómo se realiza el control en sí. Да, вполне понятно, что когда мы говорим о макроуправлении, то в данном случае это управление то, которое осуществляется на всеобщем уровне. Cuando nosotros hablamos de macrocontrol, queda claro que esto significa un control a un nivel universal. В противном случае, если, например, мы будем ставить для себя, например, там макрозадачу, но не реализовывать это именно как управление всеобщего уровня, то оно и не осуществится именно в таком масштабе, как бы это мы хотели. Ну, или так, как бы мы, например, ставили задачу. Y si nosotros trabajamos con una macro tarea, pero esto no se realiza a macro nivel, pues no va a realizarse al mismo nivel en que queríamos tenerlo. М. Поэтому здесь вот, помимо того, что человек может, ну, ставить для себя вот такую задачу, принимать участие в макроуправлении, желательно иметь, ну, вот, или обладать некоторыми технологическими моментами именно о том, как это управление сделать всеобщим. O sea, para poder hacer, digamos, macro controles, participar en macro controles, pues conviene tener ciertos conocimientos de cómo esos controles se vuelven universales, qué es lo que hay que hacer para ello. Как всегда, для того, чтобы получить вот такое обучение, в общем-то, навык такого действия, то нетрудно предположить, что здесь мы должны, опять же, посмотреть в сторону Бога, а как это делает Он. Y por supuesto, para llegar a saberlo, lo que tenemos que hacer es nuevamente mirar hacia Dios para ver cómo Él lo hace. М. И вот здесь существует, ну вот как минимум на начальном уровне два подхода. A un nivel inicial, digamos, existen dos И aproximaciones, dos вот enfoques я para просто ello. напомню вкратце первый вариант подхода, а в общем-то мы будем прорабатывать практику второго подхода, поскольку в данном случае, ну, опираясь на
ну вот некий уровень первого варианта, можно более четко осознавать, а что мы преследуем во втором случае. O sea que voy a hablar de cómo se realiza la primera variante y luego el trabajo práctico lo haremos según el segundo, según la segunda variante, simplemente tomando como base la primera versión, o sea, partiendo de ahí, digamos. В общем-то, если посмотреть на любое действие Бога, какое бы он ни осуществлял в какой-либо момент своей жизни, он всегда действует из одного принципа, который всегда присутствует в его действии. O sea, si dirigimos nuestra mirada a las acciones de Dios, todas sus acciones tienen una misma dirección. М. Ну, проще рассмотреть, если, например, он какое-то действие делает, например, впервые. Ну, то есть, например, это изначальное действие может быть по созданию мира, или это может быть какое-то действие, которое он как бы добавляет, например, в существующую картину уже действующего мира. Y resulta más fácil mirar esto si hay también otra acción previa, otra acción anterior, como por ejemplo la creación del mundo, o luego agrega algo más al estado actual del mundo. И вот здесь можно видеть, что вот любое начальное действие, оно всегда включает в себя элемент бесконечного действия. То есть, совершив действие единожды, он в это же самое мгновение закладывает возможность и необходимость последующего сопровождения этого действия каждое следующее мгновение всей последующей бесконечности существования мира. O sea que cuando él realiza una acción, ya en esa misma acción él introduce como un elemento de cada acción siguiente en cada instante de la existencia del mundo. И вот если человек, ну, хотя бы, например, как бы соприкоснулся вот с таким аспектом или с таким принципом действия Бога, то, конечно же, человек может это повторить. То есть, мгм. Y si la persona ya ha tenido contacto con este tipo de acción de Dios, pues obviamente él también puede reproducirla. М. То есть, совершив какое-то управляющее действие, при котором бы он, например, хотел иметь именно, ну, вот именно прямой результат управления, и там, где этот результат был бы устойчивый, он точно так же может совершить это действие как начальное, где будет существовать элемент бесконечного возможного продолжения этого действия. Ну, то есть там, где он это действие может, например, там осуществлять как продолжаемое, поддерживаемое действие. O sea que él cuando realiza una acción lo realiza como una acción que luego puede continuar, o sea, se sostiene, digamos, puede repetirse.
И вот, хотя здесь вроде бы как рассматривается действие, которое может быть бесконечным не во времени, тем не менее человек может подключиться и посмотреть, а как Бог принимает участие или вот соучастие вот в этом действии, которое инициирует человек. Y además aquí la persona también puede seguir con atención cómo Dios observa la acción del hombre. Ay. М. И вот уже выходит, став вот на такую некую стезю, там, где человек может действовать подобно Богу, но именно с точки зрения того, что это действие может быть бесконечным по времени, он может увидеть, что Бог здесь действует еще более как бы грандиозно. Y cuando la persona ya sabe actuar como actúa Dios y se puede mantener esa acción de manera infinita, pues se da cuenta que aquí la acción de Dios es como todavía más grandiosa. М. И вот это вот Мгм. И вот это вот, скажем так, следующий уровень грандиозности, он заключается в том, что Бог не просто может действовать бесконечно, например, там реализуя это действие как поддерживаемое в бесконечном времени, но и в это мгновение это действие может, а не может, оно прямо существует, как направленное ну, вот, например, там, к какому-то конкретному живущему, там, существующему, и одновременно это действие есть сразу же направлено во всей бесконечности этого мгновения. То есть сразу по всем направлениям, сразу одновременно ко всем существующим, живущим. Y a ese nivel, pues la acción de Dios puede ser también dirigida a la vez a alguien concreto o también, y al mismo tiempo también dirigirse a todos los demás, o sea, a todo lo vivo, todos los seres vivos. М. И вот здесь тогда получается, что действие не просто у Бога является бесконечно реализуемым, возобновляемым, то есть вечным, с точки зрения течения времени, ну, то есть бесконечного будущего времени, но и при этом истинно всеобщим, то есть направленным по отношению ко всем одновременно. O sea que aquí la acción de Dios no es solamente eterna, sino también se dirige a todos, o sea que es, digamos, universal. М. И вот для того, чтобы человеку уже перейти на такую возможность, вот именно вот этот уровень, там, где действие может быть не просто бесконечно по времени, но еще и истинно всеобщим. Y para pasar a ese nivel donde la acción no es solamente eterna, sino también universal. Здесь человек может рассмотреть именно структуру своей души, то есть не просто, например, там душу,
а именно то, как действует душа вот именно своей как бы многосложной структуре. Ну, то есть, например, там и пролонгированности и в уровнях взаимодействия во всей полноте. Aquí ya la persona puede observar, digamos, cómo funciona su propia alma y no solo eso, sino también la estructura de su propia alma y pues toda la, digamos, la duración de la acción, la extensión de la acción en el tiempo. Ну, то есть вот на этом моменте человек уже может даже не столько быть ориентирован здесь как бы во взгляде или фокусировке на Бога, сколько на фокусировке на собственной душе, ну и Y на структуре работы души. Y aquí el hombre, además de concentrarse, digamos, en Dios, también tiene que concentrarse en su propia alma y en el funcionamiento de su propia alma. Ну, потому что душа, действующая одновременно вместе с Богом, она как раз и действует именно так, как действует Бог. И поэтому вот как бы консолидируясь или воспринимая то, как работает моя душа, получается, что человек также в этот момент начинает действовать именно вот в этом случае всеобщим уровнем. Porque el alma también trabaja como Dios, o sea que va a trabajar aquí con un nivel o en un nivel universal. И вот, предположим, мы сейчас говорили о том варианте, когда человек может применить, ну, какую-то, скажем так, простую задачу, ну, с точки зрения того, что это может быть что-то односложное, ну, условно односложное, например, там задача сформировать импульс целительский. Y entonces puede ser que esto pueda parecer una tarea compleja, digamos, lo que es la formación del impulso sanador. Ну, то есть импульс целительский, например, по отношению к самому же себе или, может быть, к кому-то внешнему, ну, то есть другому. Ya sea un impulso dirigido a sí mismo o a alguna otra persona. Но вот дело в том, что если, например, там человек осваивает такую возможность даже как бы вот ну, условно, что ли, в простом действии, то когда человек начинает осуществлять вот умение формировать свою систему управления, то и сложные структуры он тоже может переводить в систему бесконечного всеобщего действия. Y entonces cuando la persona, digamos, aprende a hacer esto, pues también puede convertir las tareas en acciones más simples. Ну, то есть я имею в виду, когда, например, там у человека существует какая-то последовательность действий, может быть, существует какое-то комплексное влияние на совокупность каких-то разных элементов, которые участвуют в целостной картине чего-то происходящего. O sea, cuando la persona realiza, digamos, una tarea de un nivel complejo, por ejemplo, una secuencia de acciones con respecto a algo, digamos, íntegro.
То есть получается, что вот сейчас до текущего момента мы говорили, в той как бы канве, когда человеку нужно осуществить какое-то управление, вот он его осуществляет, и Бог, подключается к этому управлению, если это управление, ну, правильное, справедливое, построено на любви, там, на равенстве и так далее. Ну, Eh, то o, есть s- инициатором это является человек. o sea, hasta ahora estábamos viendo la situación en la que la persona, digamos, inicia algún tipo de control y Dios se incorpora en ese trabajo. Sí, efectivamente, ese control es de un carácter creador, constructivo, positivo, de ayuda, etcétera. М. То есть, другими словами, инициирующим само действие в данном случае у нас являлся человек, а Бог — это тот, кто идет как бы вслед, по стопам человека, но именно вот по задаче. При этом он, дает именно технологию и показывает, как это действие сделать всеобщим. O sea que la persona inicia, digamos, la acción y luego Dios le muestra, le indica cómo hacer esa acción universal. Ну, то есть, опять же, чтобы было понятно другими словами, ну, или еще другими словами, мы сейчас говорили о том управлении, которое является вот именно задачу самого человека, то есть, когда такую задачу для себя ставит человек. O sea que hasta ahora hemos estado hablando de las situaciones donde es la persona que establece, digamos, la tarea, que se marca el objetivo. И вот тогда для того, чтобы сейчас как-то расширить вот эту картину на больший спектр каких-то возможных происходящих действий в мире, уже, например, не только то, что инициирует человек по своим задачам, а вообще ведь не только человек что-то в этом мире ставит как задачу осуществлять. O sea, aquí para poder, digamos, extender, ampliar estas situaciones, pues el hombre puede decidir, digamos, que quiere realizar algo en este mundo. Ведь есть же понятно, что какие-то действия, которые осуществляет Бог, не ориентируясь на первичную инициативу со стороны человека. Y puede darse el caso que la acción que realiza Dios no parte, digamos, de la iniciativa humana. Ну, то есть, например, там человеку не приходила в голову такая идея, может быть, он ее не ставил, или в том числе, ну, могут быть такие ситуации, когда Бог в данном случае абсолютно действует, ну, скажем так, как бы первично от самого себя, то есть именно с точки зрения того, когда он ставит какие-то задачи и, например, там им дальше следует. O sea que puede ser que esa tarea no se le haya ocurrido a la persona o simplemente se puede dar también el caso que Dios actúa, digamos, a partir de sí mismo, o sea, marca, establece un objetivo y él Мгм. mismo lo И вот realiza. здесь, конечно, то, что является наблюдающим уровнем со стороны человека, это, конечно, душа человека. То есть она смотрит на действия, которые инициирует сама же она, душа человека, и те действия, которые инициирует душа Бога.
Aquí, obviamente, el nivel organizativo, digamos, es el alma humana porque está mirando a la vez su propia acción y aquella acción donde la iniciativa la toma el alma de Dios. Ну, то есть, когда душа человека отсматривает свои собственные действия, которые она инициирует, это, в общем-то, есть то, что можно называть как взаимодействие души с собой. O sea que aquí prácticamente podemos hablar de la interacción del alma consigo misma. Но ведь свободой выбора и инициативой обладает не только душа человека, как мы только что сказали, понимаем, но еще душа Бога. И при этом тогда, что бы ни делала душа человека или что бы ни делала душа Бога, в восприятии нашей души это всегда будет действие правильное. Ну, хоть первый вариант, хоть второй. O sea que el libre albedrío, digamos, lo tienen tanto el alma del hombre como el alma de Dios y como quiera que actúe el alma del hombre, pues esto siempre será una acción correcta. Мгм. И вот если душа человека так воспринимает вот это происходящее, это описанное, то получается, что человек, он, ну, то есть он, в принципе, выходит тогда, может не только, например, ожидать какого-то включения Бога в свои собственные задачи, но и поддерживать то, что изначально инициирует сам Бог. Entonces, si esto ocurre así, entonces el hombre no solamente puede esperar que Dios se incorpore en el control que realiza él, sino él también puede participar del control iniciado por Dios mismo. М. И вот тогда наше действие, то есть действие человека в этом случае, уже даже не действие души, а действие человека, ну, как такового, то есть со стороны личности, оно должно быть таковым, что оно должно быть сонаправлено с действием Бога как во времени, так и в пространстве. Ну, то есть по отношению ко всем имеется в виду. Entonces, la acción del hombre tiene que tener la misma dirección que la de Dios, tanto en el espacio como en el tiempo. И вот тогда, чтобы понять, а как Бог выходит вот на этот уровень всеобщности изначально, ну, то есть когда Он является инициатором. Y para comprender cómo Dios llega a ese nivel de universalidad en el caso en el que es Él el que toma la iniciativa para la realización de un control. Мгм. Вот здесь, чтобы вот это понять, это прочувствовать, то есть этим как-то проникнуться, нам здесь нужно рассмотреть саму духовную структуру Бога, то есть как Он действует вот на этих, на этом тонком уровне, который мы, ну, для себя называем вот именно как духовное состояние, в том числе вот духовный уровень контактности. Ну, то есть вот эта вся полнота того, что мы называем духовным миром. Para poder comprender esto, nosotros necesitamos conocer lo que es, digamos, el funcionamiento de la estructura del espíritu de Dios, su estado espiritual y su nivel de contacto, también de carácter espiritual.
М. И вот тогда среди всего того, что делает Бог, нам в первую очередь нужно рассмотреть то, как Бог взаимодействует именно с человеком. Entonces, entre todas las cosas que hace Dios aquí, en primer lugar, hace falta observar qué es lo que hace Dios con el hombre. Почему мы делаем именно такую выборку? Почему бы нам взять и не рассмотреть, например, там, как человек, как, вернее, Бог, например, взаимодействует с деревом или животным? Почему мы говорим Бог и человек? Ну, то есть Y или действия, идущие к человеку. porque nosotros no miramos, digamos, otra interacción de cómo Dios, por ejemplo, interactúa con un árbol o con lo que sea, porque estamos precisamente tratando de observar la interacción entre Dios y el hombre. М. А именно потому, что любая система, которая существует в фундаментальном уровне мира, она действует по принципу вот именно от уровня подобного к подобному. Porque cualquier sistema a nivel fundamental del mundo, pues siempre actúa de acuerdo con el principio de la similitud. М. Поэт Да. Поэтому нам, скажем так, в такой как бы непринужденной ситуации достаточно просто можно исследовать вот именно полноту того, как работает Бог, но вот именно через пример того, как Он взаимодействует с человеком. O sea que nosotros tenemos que observar cómo actúa Dios y el ejemplo es cómo Él interactúa con el hombre. И вот, опять же, в связи с тем, что Бог ведь Он, когда действует, Он одновременно это и показывает. O sea, cuando Dios actúa, Él muestra muchas veces cómo está actuando. А более того, когда мы, например, там вспоминаем то, что дух человека, он всегда находится в движении, ну, то есть в каком-то пространстве, в каких-то структурах, например, там движение в будущем, или физическом мире, или информационном, он всегда двигается именно в объединенном уровне с Духом Бога. O sea que el espíritu humano cuando se mueve ya sea en el nivel físico o en el nivel informacional, siempre lo hace en el mismo nivel que el espíritu de Dios. И, в общем-то, дух, он является наиболее высокой коммуникативной или коммуникабельной системой, то есть та, которая дает наиболее высокий уровень взаимодействия и понимания того, с кем мы взаимодействуем, ну или с Y, чем взаимодействуем. y Dios siempre nos muestra con qué y con quién estamos interactuando. М, То есть взаимодействие с духовной структурой Бога мы как раз и можем достаточно хорошо понимать, как Бог вообще действует, то есть какое состояние Он несет в себе, как Он это ощущает, как Он вообще воспринимает в целом само действие, насколько Он воспринимает его, например, там широким, бесконечным. Ну, то есть здесь вот вся полнота того, что можно воспринять в духе. O sea que cuando nosotros interactuamos con Dios podemos comprender mucho mejor qué es lo que Él siente, en qué estado se encuentra y cómo en el espíritu acompaña, digamos, un proceso dado.
М. То есть эта работа связана, в общем-то, с определенным наблюдением, за тем, как работает Бог. O sea que este trabajo se relaciona, digamos, con una cierta observación. Se trata de observar cómo trabaja Dios mismo. И вот здесь вот на духовном уровне можно, ну, вот находить такие ощущения, понимание, восприятие, что для Бога на духовном уровне человек настолько неотделим от Него самого, что практически здесь существует, ну вот, м, практически как отсутствие чего-то промежуточного. То есть здесь как бы Бог, он практически вливается в человека, становится каким-то, где человек становится практически неким элементом продолжения действия Бога. O sea que aquí prácticamente desde el punto de vista espiritual hay como una especie de comunión, podríamos llamar, con Dios, de modo que el hombre prácticamente actúa como la continuación de Dios. М. То есть это глубокий, сверхглубокий уровень единения Бога с человеком, где вряд ли когда-либо человек может найти уровень единения более, скажем так, бы существенный или тесный, чем вот там, где есть вот это единение, там, когда мы говорим именно единение Бога и человека. O sea que esto es un nivel donde estamos hablando, digamos, de la unión de Dios con el hombre. И вот здесь вот в таком как бы тесном, сверхтесном духовном контакте, ну, то есть инициированном со стороны человека как наблюдающего, можно понимать, что у Бога вообще даже как бы и нету, что ли, места для того действия, которое бы было не всеобщим, не всеобщего уровня. Y entonces, en el caso de Dios, no puede haber ninguna acción que no tenga ese nivel universal. То есть не существует у Бога чего-то только лишь частного. Есть, естественно, индивидуальная линия, но эта индивидуальная линия всегда существует одновременно с уровнем тем, где он объединен с направлением по отношению ко всем. Только так и больше не существует варианта другого. O sea que no hay nada particular para Dios, todo está relacionado con ese nivel en el que están incluidos todos. Para Dios no hay ninguna otra cosa, ninguna otra posibilidad, digamos. Мгм. То есть, по сути, вот такое глубокое духовное созерцание, наблюдение, оно, естественно, является сразу и действием обучения со стороны Бога к человеку. Y por supuesto, este tipo de observación profunda de la acción de Dios significa al mismo tiempo una enseñanza de parte de Dios hacia el hombre. М. Да, то есть, где можно видеть и понимать, что Бог со своей стороны, реализуя вот этот импульс по отношению к человеку, он воспринимает так, что человек обязательно этот импульс сделает именно таковым,
воспримет и сделает его таковым, как Бог его посылает именно от себя самого. Donde Dios nota que cuando Él manda un impulso hacia el hombre, pues el hombre lo percibe como tal, o sea, como un impulso que llega de Dios mismo. То есть в любой момент, когда бы мы не восприняли какой-либо импульс Бога, идущий по отношению к человеку, по любой задаче, которая существует у Бога, O sea, cuando nosotros en cualquier momento percibimos algún impulso que viene de Dios hacia el hombre con respecto a alguna tarea que tiene Dios mismo. даже если, например, человек воспринимает этот импульс как абсолютно как бы индивидуальный, направленный, ну, как будто бы только к нему самому, только к одному человеку, E incluso si la persona percibe ese impulso como un impulso que Dios solamente se lo manda a él, como digamos individualmente. м, тем не менее мы его должны воспринимать именно как импульс, именно макросозидательный, именно потому, что мы-то его и восприняли. De todos modos, nosotros tenemos que percibirlo como un impulso macro creador y nosotros lo manifestamos. М, Ну, то есть, опять же, вот в ракурсе всего сказанного получается, что даже если, например, изначально это не являлось задачей человека, но человек этот импульс воспринял от Бога, то у человека, идущего к нему, к человеку, то тем не менее тогда получается, что у нас возникает вот именно личная ответственность за то, что мы этот сигнал делаем, воспринимаем макросозидательным и делаем макросозидательным. O sea que cuando la persona percibe ese impulso que viene de Dios, le surge como una especie de responsabilidad personal por percibir eh, este impulso y hacerlo macrocreador. Мгм. А как это можно сделать? То есть, должны ли мы об этом, например, там как все время там помнить или, э, как осуществлять, вот эту реализацию уже тогда личной ответственности, вот в личном отношении, получается, конкретного человека и Бога? ¿Cómo se puede realizar esto? ¿Cómo se puede cumplir con esta responsabilidad ya, digamos, personal del individuo con Dios o ante Dios? А это делается а это делается очень просто. Esto se hace de una manera muy sencilla. Ну, то есть, если, например, там говорить о какой-то технологии, то в данном случае мы можем просто поставить как бы, некий такой, своеобразный фильтр. O sea, si nosotros encontramos, por ejemplo, alguna tecnología, simplemente tenemos que utilizar una especie de filtro particular. Ну, опять же, естественно, не тот фильтр, который, например, как бы убирал какие-то ненужные фрагменты, а именно как раз отфильтровывался, именно тот сигнал, и мы его воспринимали, обязательно. O sea, no es un filtro que no deja pasar, digamos, determinados elementos, sino que precisamente nos filtra aquello que tenemos que percibir.
Мгм. То есть, где в данном случае мы улавливаем именно вот этот макросигнал, который нам говорит о том, что для всех, именно для всех в данном случае идет уровень макросодержания. O sea que nosotros captamos esa señal donde estamos viendo que para todos llega ese nivel de macro contenido. Ну, то есть, например, как еще раз говорю, сигнал получаем мы, но в этом сигнале мы распознаем, что есть одновременно действие, идущее Богу, от Бога, к каждому и ко всему. И в данном случае каждое это действие, оно включает в себя вот именно макронаполнение, то есть и где присутствует именно полнота всего, что связано с миром. Y o sea que nosotros tenemos que sentir que llega, digamos, esa señal desde Dios a cada uno y en esa señal está, digamos, podríamos decir, el vínculo con el mundo entero. Мгм. То есть, где, по сути, получается, что каждый объект, который получает сигнал, ну, как бы одновременно вместе с вами, он может также его реализовывать уже от себя, как распространяемый на весь мир. O sea que cada objeto que también lo recibe junto con nosotros puede también luego esparcirlo, distribuirlo por el mundo entero. М. То есть выходит, что здесь у человека существует такая функция, ну, которая может быть как-то условно можно назвать как некое усиление, что ли, действия Бога. O sea que aquí cada persona tiene una función que se podría llamar quizás como un reforzamiento de la acción de Dios. М. С точки зрения того, что мы, воспринимая вот этот сигнал Бога, как раз его и в том числе стабилизируем, потенцируем, именно как сигнал, который и является именно всеобщим. То есть мы его как бы в том числе делаем всеобщим. En el sentido de que nosotros recibimos de Dios esa señal y la reforzamos, la potenciamos y de esa manera como que la hacemos universal. М. То есть здесь опять можно вспомнить, что Бог создавал человека на шестой вот этот божественный день творения. Aquí podemos recordar nuevamente cómo Dios creó al ser humano en ese día de la creación divina. И понятно, что и до этого момента, когда Бог еще не создал человека, каждое его действие было всеобщего уровня. То есть Y поскольку другого варианта и не существует.
E incluso en el periodo anterior a la creación del hombre, cada una de sus acciones siempre han sido universales porque es que no es posible, digamos, otra variante. Но именно создав человека, Бог увидел, что мир совершенен. Pero precisamente al crear al hombre, Dios vio que el mundo estaba М. como То completo. есть в данном случае получается, что Бог создал человека в том числе как посланника своего вот этого уровня всеобщности действия по отношению ко всему в каждом его действии, каким бы оно ни было. O sea que se podría decir incluso que Dios creó al hombre como una especie de mensajero del carácter universal de cada una de sus acciones o de cualquiera de sus acciones. И вот если реализовывать вот этот замысел Бога вот в этой технологии, в этой практике, как мы сейчас разбирали, Y si nosotros realizamos esa idea original de Dios en esta práctica de la manera que hemos venido diciendo, то вот здесь вот можно практически вот за счет такого действия, такого восприятия практически сразу излечивать все заболевания. con esta acción se podría sanar, digamos, en la práctica todas las enfermedades. То есть просто посмотрите, если, например, там человек воспринимает там сигнал Бога, идущий в какую-либо точку мира, предположим, там, где существует патология, но человек его воспринял, именно сигнал Es- Бога, si la persona percibe, por ejemplo, la señal de Dios dirigida a algún punto del mundo donde hay alguna patología, то вот что бы ни существовало в этой точке, ну, то есть, например, какие-то, например, там естественные процессы, какие-то, может быть, процессы искаженные, патологические. То есть по отношению ко всему Бог дает макросодержание, то есть Он дает возможность всему прийти к уровню именно полной нормированности, выстройки, организации, то есть выведения на практически абсолютный уровень божественных возможностях всего того, что есть в той точке, где, например, существует болезнь. o Ну, или sea, там в органе, в части тела. Dios de esa manera está enviando con esa señal, digamos, como un estado de normalización de cualquier estado, lo que sea que haya que normalizar ahí, puede ser un proceso natural, puede ser un proceso, digamos, desviado, distorsionado, lo que sea, de cualquier nivel. Y de esa forma, pues él con un carácter universal realiza este macro contenido que lleva la señal. То есть даже если, например, существуют где-то какие-то стоки, какие-то уровни возобновления процессов, получается, в этот негативных процессов, то в данном случае все равно вот этот импульс Бога, идущий в конкретную точку, но воспринятый человеком, он есть распространенный на все любые уровни, где могут существовать какие-то источники каких-то вот этих стоков, которые могут двигаться, например, там, в клетку человека, и получается нормируется и все эти бесконечно удаленные участки, которые могут быть в чем-то провоцирующие негативное развитие событий.
O sea, si la persona percibe, digamos, esa señal, quiere decir que que se deshacen, digamos, los eventos negativos que pueden estarse produciendo o iniciándose. М. То есть, если, например, как это сказать, в очень, что ли, короткой фразе, Entonces, para decir todo esto en una frase corta, digamos, то получается действие Бога всеобщего уровня, и человек, который делает это действие, в том числе и от себя всеобщим, la acción de Dios de nivel universal y la acción del hombre que hace esa acción de Dios que sea universal. м, это вот и есть, по сути, те слова, которые, возможно, вы слышали много раз, которые звучат от человека, например, так: "Мир вам". Esto es algo que podéis haber oído muchas veces, es cuando la persona dice que la paz esté contigo. И вот эти вот, слова "мир вам" — это есть, по сути, то, что как бы сказано Богом, в Его собственном, действии наполненном, это есть божественные слова, которые, повторяет человек. Ну, то есть, реализует вот это божественное действие в божественном слове. Y esto es como si el hombre estaría realizando, digamos, su acción con esta palabra divina, esta expresión divina. Ну, то есть мир — это значит, весь абсолют несомый. Ну, то есть абсолют созидания. O sea que la acción de Dios es А absolutamente вам, creadora. ну, то есть мир вам. Вам — это имеется в виду вам всем, то есть всему, что существует в мире. Где бы что-то отдельное не существовало, это все равно вам всем. Y esto se refiere, digamos, al mundo entero, a todos. Ну, в данном случае, когда сейчас я говорил про болезни, это один, скажем так, прикладной вариант, который можем находить из этой технологии. Cuando yo me refería ahorita a las enfermedades, esto es una de las posibles variantes prácticas que podemos encontrar en este control. М. Но вообще-то получается, что в данном случае вот в этой всей объемной, ну как бы объемной картине, которую можем наблюдать и которую мы исследуем, естественно, раз мы исследуем
раз мы ей следуем, значит, здесь есть уже реализованное обучение. Y obviamente en este cuadro completo, digamos, que nosotros estamos estudiando aquí, ya está la enseñanza completa. Мгм. Давайте сделаем эту работу. То есть работа состоит в данном случае практически из двух практик, слитых в одно целое единое действие. Ну, то есть Eh, непрерывное действие. Vamos a realizar entonces el trabajo práctico que en realidad va a consistir de dos controles diferentes, pero que va a ser То есть первое– una это acción рассмотрение духовной структуры ininterrumpida. Бога. Primero es, digamos, observar la estructura espiritual de Dios. Мгм. А второе– это там, где мы этот сигнал Бога, который мы восприняли, любой сигнал Бога, мы его делаем макросозидательным, то есть в том числе и от себя. Y el segundo es cuando nosotros hacemos macrocreadora la señal que recibimos de Dios y pues la hacemos macrocreadora desde nosotros, partiendo de nosotros mismos. Ну, то есть вот как в первой части, о которой я говорил, здесь, получается, Бог потенцирует действия человека, уже когда мы перешли ко второй части, есть как бы некое обратное действие со стороны человека по отношению к действию Бога. O sea que aquí en la primera parte Dios está como potenciando, digamos, la acción del hombre y en la segunda parte se produce el proceso al revés, o sea, es el hombre que contribuye, digamos, a la acción de Dios. Именно поэтому я напомнил вот эту вот, как бы первый, что ли, блок, который вроде бы как не является здесь принципиальным в нашей работе, но он дает, что ли, более полную полноту восприятия картины взаимодействия Бога и человека в уровне всеобщности действия. Entonces, pues esta primera parte nos ofrece, digamos, un cuadro, una imagen más completa de la interacción entre Dios y el hombre. Мгм. Ну, может быть, мы говорили и поясняли сейчас здесь некоторые моменты, ну, то есть разбирались в них несколько подробно. Puede ser que nosotros hayamos hablado con bastante detalle aquí de algunos aspectos concretos. М. Но дело в том, что вот может быть какой-то небольшой фрагмент из всего сказанного, а у каждого человека это может быть индивидуально, он может и являться ключом к раскрытию вот этой полной картины. Y para cada persona puede ser una parte diferente la que servirá como una especie de llave para obtener ese cuadro completo, esa imagen completa. Мгм. Давайте сделаем тогда вот именно сейчас работу таким образом, что как раз мы и реализуем, ну, вот этот элемент замысла, где Бог создавал человека последним в ту структуре творения мира, то есть где он увидел вот это совершенство созданного мира. O sea que vamos a hacer la primera parte del trabajo centrándonos en aquel aspecto cuando Dios creó al hombre como último acto de esa creación y con ello se dio cuenta que la creación estaba realizada, estaba completa. Пронаблюдайте ваше тело.
Vamos a observar nuestro cuerpo. Ну, то есть отстраняйтесь сейчас, опять же, от любых мыслей, которые могут наплывать. То есть пускай они существуют, а вы делаете вот это простое действие, наблюдение за вашим телом. O sea que puede ser que vengan otros pensamientos, vamos a dejarlos pasar y nos mantenemos centrados en la observación de nuestro cuerpo. Мягко, корректно, Suavemente, de una manera correcta, любящий. con amor, Любящий само тело и любящий само действие наблюдения. amando el cuerpo y amando la acción de la observación como tal. Находите любовь, идущую к вам встречно от вашего же тела. Vamos a sentir el amor que viene hacia nosotros desde nuestro cuerpo. То есть становитесь одним общим пространством любви в вашей во всей полноте вашей структуры, где любовь движется во всех направлениях. Ну, то есть как бы от вашего некого стержня личности к телу и от него к вам. O sea, vamos a convertirnos en un campo único de unidad entre nosotros y nuestra estructura de la personalidad, donde el amor se mueve libremente. Просто видите ваше дыхание чувственным образом. Vamos a observar nuestra respiración, vamos a sentirla. Проследите энергопотоки, в которых вы находитесь, которые являются в том числе вами самими. Vamos a observar las corrientes energéticas que nos rodean y que son nuestras. Из них совершите касание эмоциональной сферы своей собственной. Vamos a tocar desde fuera el área donde se concentran nuestras emociones. Входите своим восприятием пространства вашего мышления. Vamos a entrar con nuestra percepción en el espacio de nuestro pensamiento. Ну, то есть дифференцируйте его именно как пространство мышления, то есть как бы определяете, что вы именно в нем, то есть находите какие-то уровни вот именно, которые показывают ту бесконечную свободу, легкость действия, непринужденность, независимость от всего внешнего. O sea, vamos a definir, digamos, ese estado en ese lugar donde sentimos libertad, independencia, ligereza y donde no nos puede tocar nada externo. Переходя к основной работе, еще отследите бесконечность этого пространства. Vamos a observar el carácter
infinito de ese espacio. И мягко переходите вновь на восприятие вашего тела. Y vamos a pasar ahora a la percepción de nuestro cuerpo nuevamente. Подтверждайте свою осознанность для себя же. Vamos a confirmar que estamos actuando con plena conciencia. И тогда совершайте вот именно намеренное погружение на уровень собственной души, где ваша душа смотрит на свои собственные действия или процессы, которые реализует она, и процессы, которые реализует душа Бога. Y vamos a profundizar en nuestra alma cuando nuestra alma dirige su atención hacia los procesos que se realizan dentro de ella y también en aquellos procesos que realiza el alma de Dios. Где, конечно же, все то, что инициирует ваша душа, она воспринимает как действие правильное. Y por supuesto, nuestra alma percibe cada acción То que есть это realiza происходит от como души Бога. acción correcta y lo mismo ocurre con las Да, как acciones de действие Dios, правильное. que también son acciones, son percibidas como acciones И ваша душа– correctas это то, что поддерживает правильное действие. y nuestra alma siempre sostiene las acciones correctas, Включается в это. participa en ellas, se incorpora en ellas Включается всей структурой своей. con todas sus estructuras. Где структура вашей души, она есть пролонгированная в вашу собственную личность и, собственно говоря, ваше сознание, ваш дух, ваше тело, ваши чувства. Donde también eh, percibe nuestros sentimientos, nuestras emociones. И тогда, в частности, в том числе тот, кто имеет возможность воспринимать действия души Бога. En aquellos que tienen la posibilidad de percibir la acción del alma de Dios, Где в данном случае вы можете понимать, что у вас есть задача быть именно сонаправленными с каждым элементом действия души Бога. donde nosotros sentimos que tenemos la posibilidad de estar, digamos, orientados a cada instante en la misma dirección de las acciones del alma de Dios. И тогда, когда вы хотите понять, как изначально Бог делает свои действия уровнем всеобщим, Y cuando nosotros tratamos de comprender cómo Dios hace sus acciones universales, это понимание, это видение даст вам возможность действовать так же, то есть также создавать свои действия в полноте всеобщего действия, где будет не просто распространенность везде и всюду, а где будет именно четкая сонаправленность, то есть точность действия. donde esta comprensión, esta visión nos permite que nosotros mismos también actuemos de la misma manera, o sea que nuestra alma también esparza, distribuya su acción universalmente, pero al mismo tiempo de una manera precisa y exacta, orientada. То есть точность действия в каждой точке этого мира. O sea, tiene que tratarse de una acción precisa en cada punto del mundo. Это и есть точность действия. Esto es lo que se llama la precisión de la acción. И тогда своим духом мы хотим рассмотреть духовную структуру Бога.
Y ahora con, con nuestro espíritu queremos examinar, digamos, la estructura espiritual de Там, Dios. где вы можете понимать, что если у вас задача духовного рассмотрения, то вы уже своим духом слиты, то есть соединены, объединены с Духом Бога. Y si nosotros tenemos esta tarea, entonces ya nosotros estamos unidos al nivel del espíritu con el espíritu de Dios. И тогда среди множества действий, которые осуществляет Бог, Y entonces aquella acción que Dios realiza, то есть то действие, которое Он осуществляет именно от себя, именно по своей собственной инициативе, o sea, aquella acción que realiza a partir de sí mismo y por su propia iniciativa. рассмотрите именно то действие, которое идет к людям. Ну, то есть именно, когда вы рассматриваете, что это идет к людям и к вам, то есть ко всем и к вам одновременно. Vamos a percibir aquella acción que va a todas las personas, o sea, vamos a percibir cómo viene a nosotros directamente, individualmente y a todas las demás personas al mismo tiempo. И вы можете видеть и воспринимать равенство приближенности всех людей к Богу. Y podemos percibir que Dios está, digamos, a la misma distancia de todos. И, например, воспринимая тогда уже свои личные позиции, то есть так, как воспринимаете именно вы, Y entonces partiendo de nuestra posición personal, o sea, de cómo nosotros percibimos, посмотрите, насколько близки вы к Богу, а именно vamos a ver восприятие Бога самого. hasta dónde estamos cerca de Dios o a la percepción de Dios. То есть там, где на духовном уровне между Богом и вами с его восприятия вообще нет какой-то границы. O sea que desde su percepción entre Dios y nosotros no То hay есть ningún Бог tipo de рассматривает именно límite. полноту того, что Он дает, таковой, который и может быть передан вам. O sea que Dios percibe aquello que Él da y que está, digamos, ahora delante de nosotros. И это существует, опять же, в том числе потому, что в фундаментальном устройстве мира действие, любое действие в первую очередь идет от подобного к подобному. Esto es así porque en la estructura fundamental del mundo, en cuanto a las acciones, pues em, prevalece el principio de la similitud. А тогда в силу вот этой установленной уже вами подобности, то есть так, как это видите вы, Y esa similitud que ya nosotros hemos visto, hemos establecido, вы можете рассмотреть такую технологию, где любой сигнал, который идет и который идет от Бога, и который вы улавливаете, podemos percibir que cualquiera de las señales que viene de Dios y que nosotros captamos, например, сигнал вашего собственного создания, por ejemplo, la señal de nuestra propia recreación, где каждое мгновение Бог воссоздает мир, и в воссоздаваемом мире Он воссоздает и вас. que a cada instante Dios recrea el mundo y al recrear el mundo nos recrea a nosotros también. И это действие воссоздания вас, оно абсолютно макросозидательно. Y esa acción de recrearnos es macrocreadora absolutamente. И это уже именно потому, что вы можете воспринять вот этот собственный сигнал, то есть сигнал, который принадлежит вам, то есть посланный вам в плане воссоздания вас. Y esto es porque nosotros percibimos la señal que mandamos nosotros mismos sobre nuestra propia recreación.
Или пускай тогда будет, например, импульс Бога по созданию какого-то дерева, которое, например, находится перед вашим домом. O puede tratarse también del impulso de Dios para la recreación, por ejemplo, de un árbol que tenemos delante de nuestra casa. И посмотрите, может ли воспринять именно этот сигнал. Y vamos a ver si somos capaces de percibir esa señal específicamente. То есть, например, не дерево это не просто существует, оно воссоздается. O sea que el árbol no solamente existe, sino se está recreando. Воссоздается в каждом мгновении его развития вместе с развивающимся миром. Se está recreando a cada instante de su desarrollo junto con el mundo que se recrea también. И если лично вы его восприняли, то есть, предположим, даже если его воспринял вдруг никто в этом мире другой, Y si nosotros personalmente lo hemos percibido o alguna otra persona en este mundo lo ha percibido, то ваша задача увидеть его не просто как сигнал, посланный дереву, а как сигнал, который существует как действие макросозидания по отношению к всему миру. То есть Бог укрепляет, стабилизирует мир этим деревом. o sea que entonces nosotros tenemos que percibir esa señal no solamente como una señal que va al árbol, sino como una señal a través de la cual Dios como que potencializa y estabiliza el mundo a través de esa acción. И даже если, например, Бог воссоздает это дерево, скажем так, как бы для него, чтобы существовало оно, а тем не менее этот сигнал идет и к вам, потому что здесь существует этот уровень движения от подобного к подобному. Y entonces, aunque pueda parecer que Dios manda esa señal al árbol para recrearlo para sí mismo, en realidad esto llega a nosotros también porque se trata de un movimiento sobre la base del principio de la similitud. O sea, cuando lo similar va a lo Посмотрите, similar. например, как Бог воссоздает землю. Vamos a ver, por ejemplo, cómo Dios recrea la tierra. Можете ли вы также уловить этот сигнал? A ver si podemos captar esa señal también. Если для вас, ваше восприятие, он реальность, Si para nuestra percepción esto es una realidad, то это тоже макросозидание не только по отношению, реализуемое по отношению, например, к Земле и того, что есть на Земле, а вообще по отношению вообще ко всему мирозданию, ну, включая Солнечную систему, все галактики. esto es también macrocreación en el sentido que no solo se dirige a la Tierra, sino también a toda la galaxia, a todo el sistema solar, etcétera. Если существует какой-то сигнал, идущий к человеку, который болен, и Бог его восстанавливает, и, например, вы можете увидеть или почувствовать, или воспринять этот сигнал, Y sí, nosotros podemos percibir esa señal que viene de Dios. быть может, этот человек какой-то ваш очень близкий, Puede tratarse de una señal que va a una persona cercana a nosotros, muy cercana a nosotros. и в этом уровне как бы вот этой близости вашей по отношению к этому человеку и восприятие того, что делает Бог по отношению к нему. O sea que se percibe esa proximidad nuestra con esa persona y lo que hace Dios para esa persona.
Вы можете видеть, как в данном случае практически вы и развиваете это макросозидание по всему миру, и где в данном случае от всего мира опять же идет помощь к этому человеку и, например, опять же к вам, поскольку вы это делаете тоже. O sea, nosotros como que estamos desarrollando, como estamos incrementando esta macrocreación que va tanto a esa persona como al mundo entero y a nosotros mismos también, porque nosotros también realizamos esta acción. Возможно, вы можете улавливать какую-то нарастающую собственную гармонию. Puede ser que seamos capaces de captar, digamos, cómo crece la armonía dentro de nosotros. И в том числе эта гармония также и то, что Бог посылает вам от себя. Y esta armonía es lo que Dios nos manda desde sí И mismo. тогда сделать этот сигнал посыла гармонии, опять же, всеобщим уровнем. O sea, vamos a hacer esta señal como un mensaje de armonía de un nivel universal, o sea, dirigido a todos. То есть там, где, например, ваше спокойствие, ваша организованность, ваша уверенность — это есть то, что воспринимаемое вами есть в данном случае распространяемое, опять же, на мир. O sea que toda esa tranquilidad y todo ese estado de como de organización que sentimos puede ser también esparcido, distribuido al mundo entero. И это все также ваша личная ответственность перед Богом за то, что вы делаете этот сигнал макросозидательным, который изначально, конечно, также есть макросозидателен. O sea que es nuestra responsabilidad personal ante Dios hacer esta señal macrocreadora, a pesar de que esa señal ya desde el principio de por sí sea macrocreadora. И тогда, чтобы это было технологией постоянной, Y para que esto sea una tecnología permanente, сделайте такой простой уровень, очень простой. vamos a hacer este nivel simple, muy То есть вы simple. ставите некий фильтр, O sea, vamos a colocar una especie de filtro который вам говорит о том, что любая информация, которая поступает к вам, que nos indica que cualquier información que nos llega, любого уровня, какой бы она ни была с точки зрения первичного восприятия, мощной, менее мощной, может быть, малоуловимой, но тем не менее вся она содержит в себе вот этот макросигнал. de cualquier nivel que sea bien perceptible o malamente perceptible, pues siempre contiene esa señal. Где уже вот этот отфильтрованный макросигнал вам говорит о том, что для всех, абсолютно для всех, идет э, уровень макросодержания, то есть макронаполнения. O sea que esta señal nos indica que la señal de macro contenido va a todos. То есть Бог через каждое действие, которое Он осуществляет, но действие, которое воспринимаете вы,
O sea que Dios, a través de cualquier acción que nosotros percibimos, Он наполняет мир и все существующее в этом мире. Él como que llena el mundo y todo lo que existe en este mundo И наполняет все это, опять же, всей полнотой мира. con toda la plenitud del mundo. То есть это как божественный мир, который приходит к вам и в мир вообще через ваше восприятие. O sea, este es el mundo, digamos, que nos llega a través de nuestra percepción. То есть вот здесь как раз, возможно, вы можете сказать, что вы и есть послание Бога именно в плане всеобщности Его O sea, действия. podemos decir que nosotros somos como el mensaje de Dios, de su carácter universal. То есть вы несущие божественный мир всему тому, что в этом мире существует, и именно благодаря тому, что вы можете воспринять. O sea que nosotros estamos llevando este mundo divino a todo lo que existe gracias al hecho de que somos capaces de percibirlo. И тогда вы можете видеть, что мир будет. То есть Y, мир, мироздание будет и будет навсегда. y entonces nosotros podemos comprender que el mundo, el universo existe y siempre existirá. И вы, как одна из основ этого мира, именно такового мира, вы также навсегда. Y nosotros, como una de las bases de este mundo, de un mundo así, pues también estaremos siempre, eternamente. Пронаблюдайте в течение минуты с любой скоростью, с любыми деталями, как бы вам это сейчас было нужно. Vamos a observar esto durante unos segundos con la velocidad que consideremos necesario. Может быть, излечивая какие-то болезни. Puede ser también que incluyamos la sanación de alguna enfermedad. То есть сочетание частной задачи и всеобщего действия. O sea, combinando, digamos, la tarea personal y la acción universal. Если для вас это действие исцеления, просто воспримите тот сигнал, который идет от Бога по Его собственной инициативе в ту область, которую Он исцеляет. Y simplemente vamos a percibir aquella señal que viene de Dios hacia aquella área que Él está sanando. То есть вы подсоединяетесь к действию Бога. O sea que estamos como actuando junto con Потому что Dios. ваше здоровье– это и есть задача Бога.
porque nuestra salud es la tarea de Dios. но в том числе через ваши действия. Pero a través de nuestra propia acción. И как только вы этот сигнал вот делаете, воспринимаете именно вот этим всеобщим уровнем, там, где идет уровень макросодержания всего, вы можете исключать эту болезнь у себя. Y cuando nosotros percibimos esa señal a través del macro contenido, podemos poner fin a esa enfermedad dentro de nosotros. Желание, как всегда, можно работу продолжить и за пределами самого занятия, ну, то Como есть общее siempre, управление. se puede continuar el control una vez terminada la clase, digamos. Но в целом мы сейчас заканчиваем, опять же, это управление. Pero nosotros pues vamos a terminar aquí este control. Спасибо большое за внимание, за работу, включенность, желание понять и желание Muchas действовать. gracias por la atención, por la participación en el trabajo y el deseo de comprender y de participar. Спасибо всем переводчикам. Gracias a los traductores. Работали мы по материалу учения Григория Гробова о Боге, всеобщее действие Бога. Y la base de todo esto ha sido la obra de Grigori Grabovoi, enseñanza de Grigori Grabovoi sobre Dios, la acción universal de Dios. Прочитанное 16 июня 2004 года. Que se dio a conocer el 16 de junio del año 2004. Спасибо. Gracias.